Приехали запускать Т-130. Андрюха, главный запускатель. Вот такой урод на мусорке у нас трудится. Что-то какой-то стучок появился в двигателе. Сейчас будем разбираться. Болты, гайки хоть есть. Сейчас Толик принесет бензина. Толик, будешь в Ютубе сегодня? А? Будешь в Ютубе сегодня. Обмывай полностью. Да, контент снимем нормально. Давай его сожжем. А что тут какой-то бензин? Только точно бензин? А что? Так, надо цеплять отсюда. Загорится нам.